Здравствуйте, мои дорогие зрители. Меня зовут Плешкова Виктория Сергеевна. Мой котик по имени Томас забрался на холодильник. Томас, дубль 3 давай сделаем. Кс-кс-кс-кс. Томас. А где Томас? А, вот ты где, мой хорошенький. Кто-то спрятался за телевизор. Ты мой хорошенький. Ау, тю-тю-тю-тю. Томас, Масятина моя маленькая, мою русалочку, не трогай этот магнитик. Оп, оп, лапки, лапки, свои лапки, чеши свои зубки.